что ж ты сделала, подлая? Стали тихими наши дворы. Наши мальчики головы подняли. Повзрослели они до поры. На пороге едва помаячили и ушли за солдатом солдат. До свидания, мальчики. Мальчики, постарайтесь вернуться назад. Нет, не прячьтесь вы, будьте высокими, не жалейте ни пуль, ни гранат, и себя не щадите вы. И все-таки постарайтесь вернуться назад. Ах, война, что ж ты подлая сделала? Вместо свадеб, разлуки и дым наши девочки платьица белые раздарили сестренкам своим. Сапоги. Ну куда от них денешься? Да зеленые крылья погон. Вы наплюйте на сплетников, девочки. Мы сведем с ними счеты потом. Пусть болтают, что верить вам не во что, что идете войной наугад. До свидания, девочки. Девочки, постарайтесь вернуться назад. Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводит грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в том, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино на помин души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня. Ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Есть в голосе моем звучание металла. Я в жизнь вошел тяжелым и прямым. Не все мрет, не все войдет в каталог. Но только пусть под именем моим потомок различит в архивном хламе кусок горячей, верной нам земли, где мы прошли с обугленными ртами и мужество, как знамя, пронесли. Мы были высоки, русоволосые. Вы в книгах прочитаете, как миф о людях, что ушли, недолюбив, не докурив последней папиросы. Когда б не бой, не вечное искание крутых путей к последней высоте, мы б сохранились в бронзовых ваяниях, в столбцах газет, на бросках на холсте. Сороковые, роковые, военные и фронтовые, где извещения похоронные и перестуки эшелонные гудят накатанные рельсы. Просторно, холодно, высоко. И погорельцы кочуют с запада к востоку. А это я на полустанке в своей замурзанной ушанке, где звездочка не уставная, а вырезанная из банки. Да, это я на белом свете, худой, веселый и задорный. И у меня табак в кисете, и у меня мундштук наборный. И я с девчонкой балагурю,
и больше нужного хромаю, и пайку надвое ломаю, и все на свете понимаю. Как это было, как совпало, война, беда, мечта и юность, и это все в меня запало, и лишь потом во мне очнулось. 40-е, роковые, свинцовые, пороховые. Война гуляет по России, а мы такие молодые. На земле безжалостно маленькой жил да был человек маленький. У него была служба маленькая и маленький очень портфель. Получал он зарплату маленькую. И однажды, прекрасным утром, постучалась к нему в окошко небольшая, казалось, война. Автомат ему выдали маленький, сапоги ему выдали маленькие, каску выдали маленькую и маленькую по размеру шинель. А когда он упал, некрасиво, неправильно, в атакующем крике вывернув рот, то на всей земле не хватило мрамора, чтобы вырубить парня в полный рост. В полях, завислой сонной, лежат в земле сырой Сережка с малой бронной и Витька с маховой. А где-то в лютном мире, который год подряд, одни в пустой квартире, их матери не спят. Свет лампы воспаленной пылает над Москвой, в окне на малой бронной, в окне на маховой. Друзьям не встать в округе, без них идет кино. Девчонки, их подруги, все замужем давно. Пылает свод бездонный, и ночь шумит листвой над тихой малой бронной, над тихой маховой. Ты помнишь, Алёша, дороги Смоленщины, как шли бесконечные злые дожди, как кринки несли нам усталые женщины, прижав, как детей от дождя их к груди. Как слезы они вытирали украдкою, как вслед нам шептали: Господь вас спаси. И снова себя называли солдатками, как встарь повелось на Великой Руси. Слезами измеренный чаще, чем верстами, шел трак на пригорках, скрываясь из глаз. Деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся Россия сошлась. Как будто за каждую русской околицей, крестом своих рук ограждая живых, всем миром сойдясь, наши прадеды молятся за в Бога не верящих внуков своих. Ты знаешь, наверное, все-таки родина не дом городской, где я празднично жил, а эти проселки, что дедами пройден, с простыми крестами их русских могил. Не знаю, как ты, а меня с деревенскую, дорожной тоской от села до села, со вдовьей слезой и с песнею женскую, впервые война на проселках свела. Ты помнишь, Алёша, изба под Борисовым, по мертвым и плачущий девичий крик, седая старуха в солопчике плисовом, весь в белом, как на смерть одетый старик. Ну что им сказать, чем утешить могли мы их? Но, горе поняв своим бабьим чутьем, ты помнишь, старуха сказала: родимые, покуда идите, мы вас подождем. Мы вас подождем,
говорили нам пажити. Мы вас подождем, говорили леса. Ты знаешь, Алёша, ночами мне кажется, что следом за мной их идут голоса. По русским обычаям только пожаришь, на русской земле раскидав позади. На наших глазах умирали товарищи, по-русски рубах рванув на груди. Нас пули с тобою пока еще милуют, но трижды поверив, что жизнь уже вся, я все-таки горбул за самую милую, за горькую землю, где я родился, за то, что на ней умереть не завещано, что милая мать нас на свет родила, что в бой провожая нас, русская женщина по-русски 3 раза меня обняла. Через реки, горы и долины, сквозь пургу, огонь и черный дым, мы вели машины, объезжая мины, по путям дорогам фронтовым. Эх, путь, дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела. Путь для нас в Берлину, между прочим, был, друзья, нелегок и не скор. Шли мы дни и ночи, было трудно очень, но баранку не бросал шофер. Может быть, отдельным штатским лицам эти строки малость невдомек. Мы ж не позабудем, где мы жить не будем, фронтовых изъезженных дорог. Эх, путь, дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела. Чтоб стать мужчиной, мало им родиться. Чтоб стать железом, мало быть рудой. Ты должен переплавиться, разбиться и как руда пожертвовать собой. Как трудно в сапогах шагать в июле, но ты солдат и все сумей принять. От поцелуя женского до пули. И научись в бою не отступать. Готовность к смерти тоже ведь оружие. И ты его однажды примени. Мужчины умирают, если нужно, и потому живут в веках они. Перебирая наши даты, я обращаюсь к тем ребятам, что в 41-м шли в солдаты и в гуманисты в 45-м. А гуманизм не просто термин, к тому же говорят абстрактный. Я обращаюсь вновь к потерям. Они трудны и невозвратны. Я вспоминаю Павла, Мишу, Илью, Бориса, Николая. Я сам теперь от них завишу, того порой не желая. Они шумели буйным лесом, в них были вера и доверие, а их повыбило железом. И леса нет, одни деревья. И вроде день у нас погожий, и вроде ветер тянет к лету, аукаемся мы с Сережей. И леса нет, и эха нету. А я все слышу, слышу, их голоса припоминая. Я говорю про Павла, Мишу, Илью, Бориса, Николая. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. В памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, с каждой минутой, с каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните. Песню свою, отправляя в полет, помните о тех,
кто уже никогда не споет. Детям своим расскажите о них, чтоб помнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли, к мерцающим звездам ведя корабли, помните о погибших. Встречайте трепетную весну, люди земли, убейте войну, прокляните войну. Мечту пронесите через года и жизнью наполните. Ну а тех, кто уже не придет никогда, заклинаю помнить.